практиковаться, если никого нету рядом? Да, кантип практика кылам эгерде эч ким жок, да? Жанымда орустар жок, орус эсептерим жок и так далее. Бирөө болгондо практика кылмакмын, эч ким жок, ошондуктан практика жок, ким менен сүйлөшмөй келем. Знакомая проблема? Так, что делать, когда никого нету рядом? Шаг 1. Берем книгу, любую книгу, читаем, конечно, читаем сначала, и пересказываем вслух. Үнүбүздү чыгарып айтып беребиз. Не важно, чтобы кто-то был, просто эле окуганыбызды үнүбүздү чыгарып тилибиз менен чыгарабыз сыртка. Все, шаг 1. Самый легкий, самый классный шаг. Шаг 2. Берем телефон, ставим, видеоны жандырабыз, запись видео, и рассказываем. Что, о чем мы узнали, о чем мы прочитали, просто рассказываем видео. И при желании покажите людям, а если не хотите, ничего страшного, просто сами будете смотреть. Кайра запись класс, кайра гарайс, кайра запись класс, кайра гарайс. Это очень хорошо продвигает, прям помогает. Шаг номер 3. Это более такой продвинутый уровень, можно даже сказать. Начинайте думать на русском. Прям думать. Вначале это непривычно, потому что мы так не привыкли. Например, надо сходить на рынок, надо купить капусту, надо это сделать, хочу вот это, хочу пиццу, хочу то, хочу вот это. То, что у нас в голове тысячи мыслей за день, да, вот прям миңдеген ойлорубуз бар башыбызда. Вот это просто переводите на русский. Прям. Вначале это будет, конечно, сложновато, но думаю, у вас получится. Это был практикалар в комплексе именно русский языкты изучать эткен же курска жазган же самостоятельно грамматикасын изучать эткен менен чогуу кетсин. А так силер грамматиканы билбей эле орусча катта сүйлөп атканыңардан в принципе пайдасы азыраак болуп калат. Грамматиканы билип туруп, текст окуп туруп, ошону чыгарганда тогда более такой результат хороший, такой эффективный результат получится.